Ты гулять-то пойдешь? Одеваться давай. У нас вчера снег прошел, но он уже растаял, но прохладно. Пошли, давай. Одеваться, собираться, одеваться, собираться. Собираться, одеваться. Одеваться, собираться. Одеваться, собираться. Ну давай, ну пошли. Ну что? Ты все снесла, пойдем. Ну давай. Она не любит одеваться. Любит гулять. Но вот пока поймаешь ее... Давай, пошли. Быстренько давай оденемся. Бегом. Ну все.